Здравствуйте, уважаемые пользователи! Я сделаю для вас очередной обзор. Мы будем обзор делать, как всегда, на брайлевские книги, то есть книги на рельефно-точечным шрифтом. Это будет, то есть, взял обзор «Наша жизнь» журнал. «Наша жизнь», 4-й месяц, то есть апрель 2021 год. Здесь, конечно, статей очень много интересных, много статей, конечно, касающихся России, то есть это ВОЗ Всероссийского общества слепых, но, тем не менее, все-таки я нашел пару статей, которые вам было бы интересно прочитать. Здесь статья называется под рубрикой «Тифломир», статья называется «Мудрый пес». Ну, вы по названию, вы, наверное, поняли, что это статья про собаку-поводыря. Здесь рассказывает о том, что проходила выставка собак в России, то есть это выставка собак, это тех собак, которые служат человеку. То есть это не там оценивалось, скорее всего, больше качество собаки. Здесь в этом выставке участвовали также собаки-поводыри, или там называются собаки-проводники. Они входили в основном в социальную часть. Вот, и здесь рассказывается о лабрадоре. Хозяйка этой собаки, она является директором Телицына, то есть хозяйка фамилии так, она является клуб собак-поводырей, то есть который в Москве, то есть и Московской области расположена, распространяется ее деятельность. Вот. Она рассказывает, как она приобретала свою собаку и как она обучала ее, то есть как она ее получала и вот так далее. Теперь следующая статья, она называется, она находится под рубрикой «Рядом с нами», называется рубрика. Статья называется «Тифлокомментаторов стало больше». Вы сами знаете, что в последнее время становится модно тифлокомментирование, и уже время показывает, что это нужная специальность, и надо это развивать. И вот Россия это развивается, и в первую очередь, конечно, этим заинтересовался ВОЗ, то есть Всероссийское общество слепых. У них есть институт по повышению квалификации, да, то есть она повышает квалификацию директоров предприятий Всероссийского общества слепых. В этом институте у них они решили готовить тифлокомментаторов, то есть это как бы для начала, это для их нужд, то есть они будут работать в специализированных библиотеках, также участвовать в других каких-то проектах, ВОЗовских проектах. Ну, в дальнейшем, конечно, это будет развиваться уже массово. Почему? Потому что уже мы видим, что это становится уже необходимым. Даже есть специальные фильмы, где принимают участие тифлокомментаторы. Вот, я акцентировал на две статьи. Также очень много интересных статей. Рекомендую вам прочитать этот номер, 4-й номер за 2021 год. Спасибо за внимание. До свидания. До следующих встреч.